Девушку? Девушку. Совсем еще девчонку. С мягкой улыбкой после сна. Формы школьной. С бантами и челкой. Увела безжалостно война. В медсанбатах, фронтовых, походных, в городах, пылающих огнем, всех солдат, израненных, голодных, возвращала к жизни день за днем. Маленькими ловкими руками бинтовала раненых, слепых, сколько писем написала мамам за безруких пареньков седых. На шинели ордена, медали, выправка военная и стать. Только деток руки не держали, не успела деток нарожать. Всех, кто дорог был, любим и близок, забрала разлучница война. Пожелтевший, обгоревший снимок. Два солдата в форме и одна она. Предлагали сердце, душу, руку, жизнь, как в сказке. Счастье чередой. Да лежит один в великих луках, а под Сталинградом спит другой. И стоит в печали одинокой, слушая седую тишину. Бабушка, уставшая до срока, девушка, прошедшая войну.